Второй день карантина. В общем, это почистили баки в бане, чистили их хозяйственным мылом и пемолюксом. Не знаю, может быть, есть какой-то более такой удобный способ чистить. Если есть какие-то предположения, пожелания, напишите, пожалуйста. Смотрите, какие сталактиты. Это вот в этом колодце своеобразные такие, разные формы. Вот такие красоты. На дракона похож. Чем вы таким занимаетесь? Я давай подбрасываю, мам. Давай. Так, подождите. Аккуратно, Ваня, аккуратно. Надо не кидать дровишки, а ложить. Вань, Вань, подожди, нужно, чтобы разгорелся костер сначала. Вань, ты боишься коронавирус? Нет! Почему? Да, я думаю, если у нас дома будет коронавирус, я взял свой платок с рюкзака и выстрелил. Бабах в него. Коронавирус таким ребенком не страшен. Да, Вань? Что будем делать, Вань, когда костер разгорится? Или включать не взяли? Дали. Друзья, закончился второй день карантина. И за эти 2 дня я понял одну такую очень важную вещь, что мы очень мало времени уделяем своим близким. В обычной суете мы постоянно зарабатываем деньги, нам интересно, что о нас думают другие люди. Вот. И семья у нас уходит на второй план. Вот. Уникальная возможность, этот карантин, это уникальная возможность, чтобы уделить как можно больше времени своим близким, потому что внимание им всегда необходимо, особенно старшему поколению. Вот. Если согласны со мной, ставьте лайк под этим видео. И, конечно же, если у вас есть возможность, уделяйте больше времени своим близким.